Здравствуйте. На меня пока без слез не взглянешь, как говорится. Но я учусь заново улыбаться. Спасибо вам всем за поддержку, за ваши добрые слова, за вашу материальную помощь. И я желаю вам крепкого здоровья и поменьше сталкиваться с какими-то непредвиденными обстоятельствами в этом самом здоровье. Пока еще не очень хорошо говорю, отек еще сохраняется. Но я иду на поправку. Спасибо вам всем.